Привет, друзья! Я крайне редко обращаюсь к вам в начале видео. Если вам нравится то, что я делаю на ютубе, то у вас есть уникальная возможность стать еще ближе ко мне и слушать эксклюзивные истории и истории, выходящие раньше, чем появятся на ютубе, без рекламы и с возможностью слушать офлайн. Спасибо за вашу поддержку, она помогает мне делать то, что я люблю, и то, что любите вы. Ссылка в закрепленном комментарии. Алексей втянул теплый майский воздух и ощутил всю гамму приятных ароматов. Запах пыли, что временами поднимался ветром и уносилось им вдаль, стоял повсюду. Однако было в этом что-то родное, такое неуловимое ощущение безопасности, спокойствия и безмятежности, словно пришел в школу спустя годы после ее выпуска. Неужели это и есть ностальгия? Вполне может быть. Все-таки сейчас Алексей стоял во дворе одноэтажного деревенского дома, где много раз бывал летом на каникулах. Много воды с тех пор утекло, как он в последний раз сюда приезжал. К сожалению, предыдущий визит не был связан с теплыми воспоминаниями. Напротив, поводом приехать сюда вновь тогда, 5 лет назад, стала смерть любимой бабушки. После похорон и поминок старушки родители Алексея потеряли желание возвращаться в этот дом. Жизнь в Москве была все равно намного удобнее и привычнее. Даже отпуск они с тех пор проводили либо в городе, либо где-нибудь на море, когда удавалось отложить достаточную сумму для этого. Не сказать, что мать и отец Алексея зарабатывали много, но их семья никогда не испытывала нужды. Бывали, конечно, моменты, когда приходилось отказываться от покупки чего-нибудь дорогого, но такие случаи происходили редко. Много лет дом бабушки стоял в запустении. Он выглядел сейчас таким старым и заброшенным, словно просуществовал на этом свете не 100 лет. Вот что делает со зданиями, оставшимися без присмотра, жестокое время. Оно никогда ничто не щадит. А ведь дом был построен взамен старого в начале нулевых годов. Алексей присмотрелся к кирпичным стенам и вздохнул. Когда-то это место было полно жизни, а сейчас больше напоминало склеп, да и сама деревня теперь больше походила на дачный поселок. Многие молодые люди отсюда уехали, кто на учебу, кто на заработки. Большинство из уехавших решило остаться в городе и не возвращаться на малую родину. Остались только старики и редкие люди среднего возраста. Молодежи и особенно детей было крайне мало, а ведь в прошлом веке это село было довольно крупным, в нем жило более 1500 человек. Сейчас же в лучшем случае половина от былого количества. Алексей стал пробираться к крыльцу сквозь высокую траву, которая заполонила двор. Будь у него корова, он бы накосил для нее этих зеленых захватчиков. Вот только рогатой буренке нужно где-то жить, а сарай давно покосился. Один из уголков крыши так и вовсе почти соприкасается с землей. И как эта постройка и все еще не развалилась, как карточный домик. Дойти до крыльца не составило особого труда. В конце концов, трава в средней полосе России – это не густые, непроходимые заросли в тропиках. Самое сложное было впереди. Необходимо было провести генеральную уборку всего дома. За несколько лет там, наверное, накопилось столько пыли, что за год не управишься. Алексей вынул из кармана ключ и открыл им дверь. Очутившись внутри, он почувствовал, как защемило в груди. И все-таки это ностальгия. Других идей у юноши не было, не сказать, что он разбирался в том, что это за ощущение. Однако описания, услышанные от других людей, помогли ему сделать нужный вывод. А пыли внутри действительно было много, пол казался серым, хорошо, что хоть на мебели имелись белые покрывала. Не придется долго отмывать разные поверхности. Придется ограничиться лишь полом, подоконниками и еще чем-нибудь, что пока не попало на глаза. А ведь уборка была лишь малой частью того, что предстояло сделать. Дел было много, и Алексей старался закончить их все к вечеру. К счастью, он привез с собой достаточно продуктов, чтобы можно было сразу поесть. Вот только домашние хлопоты все не спешили подходить к концу, а приступать к готовке, не закончив имеющиеся дела, юноша не желал. Не привык он откладывать одни задачи ради выполнения других. Поэтому пришлось перекусить пачкой чипсов и шоколадным батончиком.
Сытным и уж тем более полезным такой прием пищи назвать было нельзя. Зато хотя бы чувство голода прекратило напоминать о себе. По крайней мере, на ближайшее время. Наконец, когда солнце опустилось за горизонт, все закончилось. Пол был вымыт дочисто, стекла в окнах выглядели как новые, простыни, которые ранее берегли мебель от пыли, пропали из виду, благодаря чему дом стал казаться по-настоящему обжитым. А на столе стояла тарелка с ужином. Время было позднее, однако ложиться спать на голодный желудок не хотелось, да и все равно оставалось еще 2 часа до запланированного сна. За это время еда успеет немного перевариться и не вызовет изжогу. Алексей начал подготавливать рабочее пространство, он работал программистом. Если раньше он каждый будний день приходил в офис, то сейчас юноше разрешили работать из дома, и он решил пожить некоторое время за городом. Все равно бабушкин дом в деревне пустовал, так он еще немного послужит людям. Алексей поставил ноутбук на стол в гостиной и решил, что там-то и будет работать. Просторная комната с 2 окнами может обеспечить солнечным светом рабочее место. Самое то, когда нужно смотреть подолгу на экран. Юноша ходил по дому и вспоминал прошлое. Много лет назад бабушка на кухне готовила пирожки и булочки. Она была настоящей мастерицей в вопросах выпечки, да и другие блюда у нее получались на ура. Она с такой любовью занималась повседневными делами, что казалось, будто физически не может устать. Проходя мимо чулана, Алексей остановился. Он уже заходил в это помещение, однако не придавал внимания тому, что увидел там ранее. Сейчас же он решил проверить, что там было. Внутри, среди разного нажитого имущества, он увидел фарфоровую куклу. Она стояла в шкафу за стеклянной дверью, словно какая-нибудь дворянка в стенах родного особняка. Ее красивые черты лица казались настоящими. Искусная работа. Это не была какая-то игрушка с внешностью ребенка, она походила на молодую взрослую девушку. Это было изделие, изготовленное мастером своего дела. Ровный прямой нос, розоватые тонкие губы, щеки с небольшим румянцем, ясные, пускай и нарисованные голубые глаза и вьющиеся светлые волосы. Все было в кукле прекрасным и реалистичным. Такого ранее Алексей не видел даже в интернете. Много лет назад, еще в начале нулевых, его бабушка поехала в Москву на пару недель. Сын пригласил ее погостить и заодно повидаться с маленьким внуком. В столице ей доводилось бывать не раз. Она посещала ее в советские годы и в 90-е. Хоть и приходилось ездить поездом 800 с лишним километров, бабушка Алексея все равно любила посещать этот город. Все-таки в родном селе не увидеть всех тех красот, которыми славится Москва. Однажды старушка вышла из дома прогуляться. Она шла по округе и набрела на барахолку, где разные люди продавали ненужные вещи. Кто-то сидел на табурете и, расстелив полотенце, разложил на нем монеты прошлой эпохи. Купюра в 10 рублей с Лениным, многочисленные монеты 90-х, вот все богатство, коим располагал какой-то старик. И таких, как он, было много. Некоторые выставили на продажу книги, столовые приборы, чайный сервиз. Не надо было быть антикваром, чтобы понимать, что среди местного барахла порой встречаются довольно ценные вещи. И вот внимание бабушки Алексея приковала к себе невероятной красоты фарфоровая кукла. Она смотрела на нее как завороженная, такого великолепия она ранее не видела, да и представить не могла, что подобное изделие может быть настолько прелестно. Рост куклы был не более полуметра. Она была облачена во вьющееся белоснежное платье с ярко-синими шелковыми лентами, а голову венчала желтоватая шляпа. Как именно назывались данные предметы гардероба, ни бабушка, ни Алексей, ни продавщица не знали. Не разбирались они в моде былых лет. Как сказала продавщица, эта кукла появилась в ее семье где-то в 20-х годах прошлого века. Дед ли, прадед ли ее принес, бедная пенсионерка не знала. Ей было известно лишь то, что предок-большевик после ареста очередной оставшейся в России дворянской семьи принес куклу вместе с другими ценностями домой. Тогда-то он и подарил ее маленькой девочке, которая на старости лет пыталась заработать немного денег, продавая антикварные вещи. Бабушка Алексея пожалела куклу.
Ей казалось, что не должна такая красавица сгинуть в одиночестве или достаться плохим людям. Захотелось ее спасти, вызволить из беды, из заточения, дать новую жизнь, окружить любовью, заботой, лаской. Пришлось заплатить 1000 рублей. Для той эпохи это была довольно серьезная сумма. Но бабушке Алексея было все равно. Ради новой внучки она не пожалела бы и всех денег мира. Возвращаясь домой, счастливая покупательница нежно прижимала куклу к груди, словно у нее в руках и правда был ребенок. Пару раз на радостях она даже поцеловала ее в фарфоровую щеку, назвав любимой внучкой. Оказавшись дома, бабушка поставила новую родственницу на стол и села рядом. Она глаз не могла отвести от прелестной девушки в старинном наряде. Все-таки никогда ранее ей не приходилось видеть ничего подобного. Вряд ли в дореволюционные времена подобные шедевры были частым явлением. Наверное, эта кукла – большая редкость, единственное подобное творение так и оставшегося неизвестным мастера. Бабушка еще несколько минут любовалась приобретением, после чего придумала имя. Она решила назвать внучку Анной. Прекрасное имя для не менее прекрасной особы. Старушка была уверена, что таким простым действием осчастливит девушку. Другие домочадцы не придавали внимания кукле. Не обращали они внимания и на то, что пожилая женщина нередко разговаривала с ней, делясь разными новостями и секретами. Родители Алексея беспокоились, что старушка могла сойти с ума, потерять связь с реальностью, начать слышать голоса или что-нибудь еще в этом роде. Но никаких иных странностей в ее поведении они не замечали. Да и сама бабушка оправдывалась тем, что ей одиноко, не с кем поговорить в ее годы, а с куклой она чувствует себя куда лучше. Обращаться к психиатрам хотя бы для того, чтобы понять, вменяемая старушка или нет, родители Алексея не стали. В конце концов, многие старики имеют различные странности. Кто-то много ворчит, кто-то зацикливает интересы на чем-нибудь, кто-то уходит от реальности в выдуманные миры фильмов или книг. Кто-то же предпочитает разговаривать с неодушевленными предметами. В остальном же бабушка вела себя вполне нормально, ничем не выделялась на фоне других людей. Поэтому можно было быть спокойным и не опасаться, что она может представлять опасность окружающим или самой себе. Так прошло несколько лет, прежде чем старушка умерла. Стоило ей отойти в мир иной, как ее дом опустел. Там более никто не жил, даже во время отпуска. И вот сейчас Алексей впервые за долгие годы ступил за порог этого жилища и рассматривал куклу. Ему казалось, будто она совсем не изменилась за все эти годы. Все такая же красивая, создавалось впечатление, будто на ней не было ни пылинки. Было ли это действительно так, или же разыгралось воображение от усталости, юноша выяснять не хотел. Вместо того он вышел из чулана и пошел в комнату, в которой спал в детстве. Она была небольшой по сравнению с другими, но вполне просторной для одного или даже двух людей, если они найдут способ компактно разместить вещи. Приготовившись ко сну, Алексей лег в постель и накрылся одеялом. Ночь была прохладная, дом еще не успел прогреться, хоть газовое отопление и работало, поэтому первые несколько минут он дрожал. Но вскоре стало теплее, и он заснул. Спалось плохо, несмотря на усталость, юноша не забылся на всю ночь. Вместо этого его постоянно мучили кошмары. Он ходил по какой-то бесконечной тропе и чувствовал за спиной чей-то взгляд. Потом он обнаружил себя в каком-то не то особняке, не то дворце, из которого не было выхода. Там он блуждал без цели, пройдя десятки километров по странному лабиринту. После этого внезапно оказался на кладбище, где за ним гнались мертвецы. Чего только Алексей не видел, пока спал. Много раз он просыпался в холодном поту, много раз он кричал. Много раз засыпал и много раз видел дурные сны. Под утро он уже сбился со счета, сколько ужасов испытал. Выспаться не удалось, поэтому юноша часто зевал. Он мог бы полежать в постели еще немного и попытаться поспать, но подобное не было в его привычках. Не нравилось ему отсыпаться больше, чем нужно. Поэтому он решил заняться делами. Оказавшись в гостиной, Алексей застыл на месте, на столе стояла фарфоровая кукла. Он стоял в нерешительности и пытался вспомнить, брал ли ее с собой из чулана или нет. Голова от недосыпа была как в тумане.
Мысли не спешили проясниться. Поразмыслив немного, юноша решил не обращать на это внимания. Возможно, что он уже забыл, как переносил куклу в гостиную. Раз уж многие сны забываются сразу после пробуждения, то почему бы каким-то малозначимым событиям из реального мира не забываться? Весь день Алексей приводил дом и участок в порядок. До начала работы оставалось еще несколько дней, благо что он взял отпуск, чтобы можно было спокойно подготовиться к удаленке. Так что он собирал старые ненужные вещи из чулана и совал их в мусорные пакеты, чтобы избавиться. Какие-то рваные тряпки, которые, видимо, использовались для мытья полов, сломанные детские игрушки, обрывки книг, газеты и журналы с советами по садоводству и с кулинарными рецептами – все это поместилось в полдюжины пакетов. После уборки юноша занялся избавлением двора от растительности. Пользоваться косой он не умел, поэтому попытки орудовать ей выглядели до того неумело и нелепо, что ему стало стыдно перед самим собой. Лопатой подрубать траву оказалось намного проще, поэтому с ее помощью он быстро управился. Алексей провел день как настоящий домохозяин. Он даже испытывал некое удовлетворение от проделанной работы, по крайней мере, это было что-то новое для него. Все-таки постоянное написание программного кода приедается рано или поздно, а тут появилось хоть какое-то разнообразие в жизни. После ужина юный айтишник посмотрел пару недлинных фильмов в интернете и лег спать. Ночь была тихая и спокойная, однако мирную тишину вдруг прервал стук в дверь. Лишь сейчас Алексей осознал, что он живет в деревне уже 2 дня и за это время так и не поздоровался с соседями. Он даже не навестил их, сидел себе безвылазно, как затворник. Видимо, кто-то из них решил взять инициативу в свои руки и нанести визит вежливости. Вот только время было выбрано не самое подходящее для этого. Стук не прекращался, возможно, кому-то стало плохо и требуется вызвать скорую. С такими мыслями юноша поспешил к двери. Включать свет дома он не стал, ограничившись лишь фонариком смартфона. Алексей открыл дверь и никого не увидел. Он выглянул наружу, посмотрел по сторонам и посветил в сторону калитки. Было абсолютно пусто, ни души. А ведь в момент, когда он коснулся дверной ручки, стук еще был слышен. Не мог же приходивший человек так быстро уйти. Так никого и не обнаружив, юноша вернулся в дом и закрыл за собой дверь. Едва она захлопнулась, как стук послышался вновь. Мигом открыв проход наружу, Алексей всмотрелся в темноту, но никого не увидел. Все это было странно, подобрать рациональное объяснение происходящему было сложно. Мозг усиленно работал, пытаясь разобраться, но никаких идей не было. Юноша осторожно закрыл дверь, и тут стук раздался снова. На этот раз в дверь колотили с такой силой, словно это делал человек, пытающийся спастись от голодного хищника. Алексей почувствовал, как волосы на затылке встали дыбом, а в легких стало не хватать воздуха. Это был дикий, первобытный страх перед неопознанным. Знай он, с чем приходится иметь дело, не боялся бы так сильно. Однако неизвестность пугала куда сильнее. Снаружи ожидаемо никого не было. Юноша пробовал открывать окно, выглядывать наружу и светить в сторону входной двери, но на крыльце как не было никого, так и не появлялось. А ведь кто-то продолжал бить дверь. Будто какой-то невидимка стоял на пороге и изо всех сил совершал удары кулаком или чем-нибудь тяжелым. Алексей уже немного свыкся с этим шумом, поэтому попытался поразмыслить над его источником. Возможно, металл, из которого была изготовлена дверь, остывала и сужалась с таким звуком. В конце концов, он не раз слышал щелканье и треск, доносящиеся по ночам от телевизора или монитора компьютера. С этим он был знаком. Вот только применить такое объяснение к тому, что происходило сейчас, вряд ли можно было. Звук не должен внезапно прерываться или возобновляться с новой силой, поэтому его причиной было что-то другое. Возможно, дом немного сел у входа, и теперь дверь, либо дверной проем подверглись деформации, издавая звуки. Вполне правдоподобно. Тем более, что это может объяснить, почему звук издается только в закрытом положении. Была еще одна версия, согласно которой какое-нибудь животное нашло себе развлечение. Быть может, дятлу приспичило поискать пропитание не в стволах деревьев, а в металле.
Кто знает, может, так оно и есть? Нельзя же исключать того, что несчастная птица оказалась бешеной и теперь не понимает, что делает. Вот только барабанная дробь по двери была чересчур громкая для дятла или для любого другого животного. Издавать звук мог только человек или кто-то другой аналогичных размеров. Алексею стало не по себе от этих мыслей. Он никогда не считал себя суеверным или верящим в мистику. Он всегда старался находить всему рациональное объяснение. Он верил в Бога, но не называл себя образцовым верующим. Да и сознание у него было более советским, чем у некоторых. Однако в нынешней ситуации юноша волей-неволей начал верить в потусторонних существ. Алексей решил вернуться в комнату и заснуть, засунув голову под подушку, дабы не слышать никаких пугающих шумов. Зайдя в гостиную, откуда можно было попасть в спальню, он упал на пол от страха. Всего лишь на миг свет фонарика выхватил из темноты фарфоровую куклу, и юноша заметил, как она моргнула нарисованными глазами. В ужасе парень направил свет на стол и поднялся. Покупка его покойной бабушки стояла неподвижно, в ней не было ничего странного, однако увиденное не являлось игрой разыгравшегося воображения. Алексей был готов поклясться, что это ему не привиделось. Он неспешно подошел ближе к кукле и дотронулся до нее пальцем. Вдруг бить в дверь перестали. По спине пробежали мурашки, а волосы на затылке в очередной раз стали дыбом. Вопросов в голове было куда больше, чем ответов. Как бы там ни было, можно было расслабиться, вот только телу было тяжело угомониться. Ноги дрожали, а сердце бешено колотилось в груди. Алексей стоял на месте и дышал, пытаясь ускориться. Через несколько минут он перестал бояться и направился в свою комнату. Утомленный столь кошмарным приключением, он моментально заснул, едва расположился поудобнее на мягкой кровати. Только чудесный мир снов мог дать ему возможность забыть о пережитом и подарить спокойствие. Ему снилось, как он гуляет по какому-то саду. Он шагал по тропинке между рядами деревьев, которые вскоре сменились живой изгородью. Через некоторое время безмятежных блужданий показалась ротонда, где на лавочке сидела миловидная девушка. Алексей подошел ближе к таинственной незнакомке, и она, заметив его, позвала к себе. Юноша не видел ее лица, однако, сев напротив, сумел его разглядеть. Красавица оказалась счастливой обладательницей ровного прямого носа, розоватых тонких губ. Гладкая белая кожа, казалось, отражала солнечный свет. На щеках присутствовал легкий румянец. Ясные голубые глаза походили на небо, а длинные вьющиеся волосы золотистого цвета тихо покачивались при дуновениях легкого ветерка, изредка развиваясь при особо сильных порывах. «Добро пожаловать, сударь!» Улыбаясь, приветствовала Алексея девушка. «Прошу вас, давайте поговорим немного». Юноша смотрел на собеседницу и понимал, что она разговаривает чрезмерно учтиво. Он не был знаком с этикетом столетней давности, однако понимал, что манера общения красавицы отличается от привычной ему эпохи. «Вы чем-то озадачены?» – поинтересовалась девушка. «Я не знаю», – растерянно пожал плечами Алексей. «Честно говоря, я раньше никогда не разговаривал с такой прекрасной обольстительницей, поэтому не знаю, как себя вести». «Сударь, вы умеете делать дамам комплименты. Ваши слова – истинная услада для моих ушей». «А кто ты такая?» – показал пальцем юноша, после чего резко опустил руку и поправил себя. «Вернее, как вас зовут?» «Вижу, у вас много вопросов, я буду рада на них ответить. Для начала позвольте представиться. Меня зовут Анна Дубовицкая». «Где мы сейчас? Что это за место?» «Мы сейчас находимся в саду», — ответила самая очевидная девушка. «А где это?» — пытался узнать больше Алексей. «Здесь», — услышал он ответ. «Где именно?» «В моем родовом имении». Сняв с себя шляпу, легким движением руки бросила ее в сторону Анна. Алексей начал осознавать, что он спит, он мог контролировать свои мысли, направляя их в нужное русло. Это не было похоже на то, что подсознание само диктовало ему свои условия и показывало сюжеты, которые юноша не смог изменить. Скорее, человек сам оказался творцом собственных действий и слов во сне. «Сколько тебе лет?»
Алексей принял решение, что вежливость в нынешней ситуации более не играет никакой роли. «Больше, чем ты можешь себе представить», – холодно посмотрела Анна. «Ты та самая кукла, которую купила когда-то моя бабушка?» Решил высказать единственную мысль, что крутилась в голове юноша. «И да, и нет». «Что это значит?» «Когда-то давно мне решили сделать подарок. Папенька заказал у известного мастера фарфоровую куклу, похожую на меня. Я любила с ней играть, разговаривать. Вскоре я выросла, но от куклы избавляться не стала. Она стала использоваться как украшение комнаты. Но потом, когда большевики пришли к власти, они решили избавиться от моего папеньки. Несмотря на то, что он потратил немало денег на помощь красным в годы гражданской войны, они все равно видели в нем врага. В один день они пришли к нам домой и принялись вести себя как хозяева. Они рвали книги, вытащили все наши запасы из погреба и стали есть как свиньи. Они рвали шторы, одежду, обои, ломали столы и стулья. А потом принялись искать ценности. Все это время я, мои родители и вся прислуга сидели связанные на полу и в ужасе смотрели на разбойников, которые лишь прикрывались великой целью. Они забрали все деньги, украшения, все столовое серебро. Даже старые потрескавшиеся фарфоровые тарелки, которыми мы давно перестали пользоваться и передали их прислуге, были отобраны. Все это время дикари упивались безнаказанностью и радовались тому, какое зло причиняют. В конце они решили нас всех убить. Не помню, кто был застрелен сначала, а кто потом. Помню лишь, что ощутила на короткий миг сильную боль, а потом возникло странное чувство, будто я стала легкой, как пушинка на ветру. Я все еще могла видеть зверство большевиков, но не понимала, как это возможно. Меня ведь застрелили, а потом мне стало ясно. После того, как я увидела свое мертвое тело со стороны, мне все сразу встало на свои места. Оказалось, что моя душа вырвалась наружу и каким-то образом угодила в куклу. «Теперь ты хочешь вернуться к жизни?» Решил удостовериться в правильности рассуждений Алексей. Верно, долгое время я оставалась лишь неподвижной наблюдательницей, которая смотрела на мир. Зато именно сейчас я обрела силу, необходимую для возвращения в мир живых. Моя неупокоенная душа желала мести на момент смерти человеческого тела, потому-то я и смогла, сама того не осознавая, вселиться в куклу. «Давай пропустим все эти подробности», – немедленно потребовал Алексей. «Я уже подустал от всего этого, если честно. Что ты собираешься делать? Тебе нужна моя помощь? Ради этого ты явилась мне во сне». «И да, и нет. Мне нужно твое тело, и я хочу его забрать себе». Она встала с лавочки и протянула к Алексею руки. Они удлинялись и удлинялись, пока не достигли его лица. Напуганный юноша всеми силами пытался отцепиться от дворянки, но она не отпускала. С криком Алексей вскочил с кровати и бросился куда-то в сторону. Налетев в темноте на стену, он понял, что только что прикоснулся. Он стал ощупывать лицо, разглядывать руки, подсвечивая их экраном смартфона. Вроде бы все в полном порядке, никаких признаков того, что его телом кто-то завладел, не было. Да и не было возможности узнать, вселился ли в него чей-то непрекаянный дух или нет. Парень выглянул из спальни и стал всматриваться в темноту. Тусклый свет луны вылавливал из мрака стол и одержимую куклу, однако глаза видели лишь расплывающиеся силуэты. Необходимо было подойти поближе, но отважиться на такой шаг было трудно. Наконец, Алексей собрался с силами и, преодолев расстояние в несколько шагов за пару-тройку секунд, оказался перед куклой. Юноша рассматривал фарфоровое лицо Анны, которую почему-то так любила его покойная бабушка. Ему было сложно понять, движется это подобие человека или нет. Тогда он стал медленно шагать в сторону, не отводя при этом глаз от куклы. Как он продолжал смотреть на нее, так и она не прекращала взирать на него своими нарисованными глазками. Она поворачивала голову. Это был не обман зрения, не игра света и тени, не галлюцинация. Это происходило взаправду. Алексей исходил всю комнату вдоль и поперек, а кукла все продолжала смотреть на него. Теперь она уже не стеснялась двигать всем телом. Когда ей надо было, она подходила к краю стола, потом к противоположному. Иногда махала рукой, словно подзывая человека к себе.
Алексею это не нравилось. Перспектива жить в доме, в котором присутствует ожившая игрушка, выводила его из себя. Он подбежал к столу, схватил куклу за голову, выбежал вместе с ней на улицу и бросил вдоль дороги так сильно, как только мог. Только едва уловимый звук падения немного успокоил его, и юноша вернулся в дом. С приятными мыслями, что сейчас-то можно будет снова лечь в теплую постель, программист пошел в гостиную, где услышал приближающиеся со спины шаги. Он обернулся, ожидая увидеть человека, который мог увидеть его в одних трусах на улице, но в комнате, как и во всем доме, был лишь он один. Встав лицом к столу, парень увидел куклу Анну. Она стояла, смотря куда-то в сторону, и не двигалась. В какой-то момент она перевела взгляд на Алексея и хитро улыбнулась. Юноша изо всех сил ударил куклу кулаком, она отлетела и ударилась о стену. Мигом оказавшись рядом с ней, парень принялся бить ее дальше. Он колотил одержимую вещь о пол, швырял ее из стороны в сторону, напоследок он надел обувь и принялся топтать фарфоровые изделия. Решив, что этого будет недостаточно, Алексей наспех оделся и вышел во двор. Бросив останки куклы вместе с осколками фарфора в металлический таз, он облил ее керосином, купленным для розжига огня в бане. Оставалось только бросить горящую спичку, чтобы навсегда попрощаться с призраком, вселившимся в игрушку. Уже через пару мгновений таз превратился в небольшой костер. Кукла горела, объятая пламенем, и тянула руки к человеку, словно прося помощи. Время от времени Алексей подбрасывал в огонь старые газеты и деревяшки. Сейчас от них все равно было больше пользы именно здесь, а не в бане. Только через час, когда от одержимой вещицы ничего, кроме пепла, не осталось, юноша вернулся домой и лег спать. Но вопреки ожиданиям это не спасло его. Уже во вторую половину следующего дня Анна напомнила о себе. Алексей сидел в гостиной за ноутбуком, как вдруг он услышал, как кто-то стучит в окно. Он повернул голову и увидел чей-то темный силуэт, зловеще заглядывающий внутрь. Лица было не разобрать, а пара глаз светились, как лампочки. Программист застыл в ужасе. С таким-то противником точно не получится подраться. Вернее, это удастся, вот только на победу рассчитывать будет нельзя. Но перед этим Алексею показалось, как на неразличимом лице Анны Дубовицкой на миг проявилась озлобленная гримаса. Послышался неприятный скребущий звук, словно кто-то передвигал стул или стул. Алексей обернулся, но ничего не увидел. Вдруг с книжной полки упала фотография в рамке. Едва юноша подобрал ее, как дверцы шкафов стали открываться и закрываться сами по себе. Их содержимое принялось вылетать и волочиться по полу. Мебель двигалась без посторонней помощи, стол опрокинулся, стулья же взмыли в воздух и кружили, словно в вихре. «Что тебе нужно?» – посмотрел по сторонам парень. «Зачем ты это делаешь?» Никто не отвечал. Вместо слов Алексей услышал лишь звонкий смех, напоминающий детский. Казалось, будто призрак насмехается над ним. Вскоре все прекратилось так же внезапно, как началось. Мебель и вещи перестали двигаться. Те объекты, что летали по дому, упали на пол. Пришлось заняться наведением порядка. Юноша был сильно озлоблен на Анну. Он не понимал, почему именно сейчас ей захотелось вселиться в чье-нибудь тело. У нее ведь было так много возможностей это сделать в прошлом. Почему она не отомстила семье большевика, что убил ее и забрал куклу с собой? Почему она не завладела телом покойной бабушки, которая полюбила эту одержимую игрушку чуть ли не в момент покупки на барахолке? Почему именно сейчас? Что такого он сделал, чтобы навлечь на себя гнев чьей-то неупокоенной души? После уборки Алексей пошел в баню, он не умел ее топить, поэтому пришлось попросить совета у соседей. Заодно поздоровался с ними и пообщался немного. Оказалось, что ничего сверхсложного в том, чтобы затопить баньку, нет. Уже вечером юноша сумел хорошенько попариться и отдохнуть от приключений со сверхъестественным. К счастью, никакие призраки или полтергейсты его более не беспокоили. При этом ему все равно было беспокойно одному. Баня была совсем старой, ее внутренние стены были совсем черными от копоти, а небольшое окошко не давало достаточного света. Даже лампочки было мало, чтобы развеять всю темноту.
Из-за этого парень даже невольно вскрикнул, когда из-за какой-то лягушки опрокинулась бутылка с шампунем. После водных процедур Алексей вернулся в дом и сразу же услышал там чьи-то шаги. Казалось, какой-то невидимка прошел по коридору и вошел в одну из комнат, по всему телу пробежали мурашки, оно испытывало кратковременный озноб. Страх накатил волной, это неприятное чувство было ни с чем не спутать. Закрыв за собой дверь, Алексей медленно пошел в гостиную. Преодолев всего лишь половину длинного коридора, он остановился. В гостиной кто-то был. Слышалось чье-то хриплое дыхание и тяжелые шаги. Оно приближалось. Парень стоял и не знал, что делать. Вскоре из-за дверного проема, расположенного по левую сторону от двери между прихожей и коридором, показалась бледная рука. За ней показалось все остальное существо. Это была Анна Дубовицкая, сомнений не было. Вот только выглядела она теперь куда страшнее, чем когда-либо. Длинные прямые волосы свисали на пол, почему-то они были черными. Лишь приглядевшись, Алексей понял, что они впитали в себя кровь и потом приобрели столь темный оттенок. Глаза у призрака светились, несмотря на то, что еще не было темно, пара очей казались яркой, как прожекторы. Привидение или нечто иное смотрело на человека, не двигаясь. Оно не то дышало, не то рычало, не то хрипело. Разобраться в природе этих звуков юноша боялся. Ему казалось, что даже мысли о том, что он сейчас перед собой видит, могут спровоцировать атаку. Чтобы этого не допустить, он мысленно вспоминал тексты песен, пытаясь хоть как-то отвлечься. Видимо, это помогло. Призрак юркнул обратно, и Алексей побежал за ним, но ожидаемо никого не обнаружил. Молодой программист пошел в комнату и стал обдумывать следующие шаги. Надо было как-то избавляться от Анны. Едва эта мысль промелькнула в его голове, как краем зрения парень заметил объемную тень. Он повернулся и никого не увидел. Однако уже вскоре тень возникла в другом месте. Она сидела на диване и не двигалась. «Что тебе нужно?» – крикнул Алексей. «Проваливай отсюда прочь! Это мой дом! Я здесь хозяин! Если тебе так хочется побыть в этом мире, то отправляйся в другие места! Иначе я завтра пойду в церковь и приведу сюда батюшку! Уж он-то точно изгонит тебя!» Тень исчезла сразу же после этих слов, но парень не прекращал ощущать ее присутствие в доме. «Спасибо, что сжег куклу!» – услышал он у уха девичий шепот. Как и ранее, никого в комнате не было, Алексею это уже начало надоедать. Постоянные моменты сильного страха перемешивались с периодами раздражения. Это и правда походило на то, что над ним издевались, шутили. Вскоре тень показалась снова, она стояла перед человеком и не шевелилась. Юноша постоял немного в нерешительности, а потом обошел ее, тщательно осматривая. Чувствовал он себя куда увереннее. Видимо, уже успела выработаться привычка. Все-таки он не первый раз сталкивается с Анной Дубовицкой. «Почему тебе нужно именно мое тело?» – спросил он неупокоенную. «Разве тебе не подойдет женское тело? Лишь я сама вольна выбирать себе новую временную оболочку», – прошептал призрак. «Почему ты не вселилась в кого-нибудь раньше? Зачем ты прождала около 100 лет?» «У меня было недостаточно сил для этого. Сейчас же их полно, а благодаря тому, что ты сжег куклу, я стала еще могущественнее, чем раньше». «Я все равно избавлюсь от тебя», – пообещал Алексей. «Ты от меня все равно не спрячешься». Тень исчезла, и Алексей принялся паковать вещи. Он торопился как можно скорее покинуть бабушкин дом, в котором теперь хозяйничало привидение. Взяв в руки смартфон, он пошел на попутку до Москвы. Какой-то водитель из соседнего городка собирался в столицу, а путь как раз пролегает через это село, откуда пытался сбежать юный программист. Договорившись с ним, парень собрал все вещи и поспешил к выходу, однако вскоре он остановился. Взяв нож и включив свет в гостиной, он оголил провода и поместил в узкую щель между ними и стеной скомканные листы старых газет. Уж они-то быстро воспламенятся и создадут знатный пожар. Алексей включил свет и покинул гостиную. В коридоре он заметил призрака Анны, который побежал в сторону прихожей, где и исчез. Ему было все равно на это. Скоро оголенные провода нагреются и подожгут бумагу, а там и от дома с привидением ничего не останется.
Юноша невольно хихикнул, либо он сходил с ума, либо сказывалось нервное истощение после всех злоключений. После заката машина с попутчиком остановилась на центральной площади деревни рядом с памятником солдата, павшим во время Великой Отечественной войны, и Алексей сел на пассажирское место. Водитель оказался приятным человеком. Всю дорогу он разговаривал с юношей, чего пассажиру стало спокойно на душе. Путь был далеко не близкий, через 3 часа после отбытия опустилась ночь, на небе зажглись звезды. В это же время парню позвонили родители, которые узнали от соседей о пожаре в бабушкином доме. Парень заверил их, что с ним все в полном порядке и что он едет сейчас в Москву. Положив трубку, юноша почувствовал себя еще лучше. Он понимал, что теперь-то Дубовицкая ему не помешает нормально жить. «Слушай, дружище», — обратился водитель, — «ты не против переночевать в придорожной гостинице? А то я сегодня почти не спал, боюсь, как бы в аварию не попасть ночью. Скоро как раз подъедем к одной. Что скажешь?» «Нормально, я и сам не прочь поспать». Через 20 минут машина оказалась на окраине очередного городка, где возле трассы продавали мягкие игрушки, изготовленные на местном заводе. Автомобиль припарковался возле мотеля, и путники вышли из нее. Номера стоили дешево, что вполне ожидаемо для подобного рода заведений. Все-таки ни в какое сравнение с отелями в центре Москвы они не шли. Уже вскоре Алексей сидел в небольшом одноместном номере и готовился ко сну. Он расстелил постельное белье и собрался раздеться, но был отвлечен стуком в дверь. Решив, что водителю что-то нужно, он пошел открывать и никого не увидел снаружи. Он выглянул и посмотрел по сторонам, но коридор был пуст. Вдруг он услышал шаги, словно кто-то прошел внутрь. Мигом обернувшись, юноша увидел перед собой Анну Дубовицкую. Она взмахнула рукой и изо всех сил ударила Алексея. Атака была настолько мощной, что парень отлетел в коридор. И лишь пролетев сквозь стену и оказавшись на улице, он понял, что после удара призрака увидел собственное тело со стороны. Он увидел, как неупокоенная душа дворянки захватила новую бренную оболочку, изгнав изначального владельца. Но факт осознания всего этого не сделал ему лучше. Лишь прикрытые полиэтиленом мягкие игрушки во дворе чьего-то дома давали Алексею надежду на то, что он сумеет вселиться в одной из них и дождаться момента, пока его кто-нибудь не купит в подарок ребенку. А эта мысль давала надежду на то, что он сможет забрать себе тело этого несчастного чада. Ну что ж, дорогие друзья, не знаю как вам, но мне также нравятся старинные вещи. Я вот недавно заходил в такой вот магазинчик, где присмотрел себе, если честно, корабль такой 18 века. И, честно говоря, очень чесались руки купить, но ценник очень и очень кусался. Не буду говорить, сколько он стоил, но качественная работа за неплохие деньги. Ну что ж, если вы дослушали историю до самого конца, поставьте, пожалуйста, смайлик в черных очках, называется «Крутые смайлики» или «Крутой смайлик», если я не ошибаюсь. И так мы узнаем, сколько нас таких, дослушавших историю до самого конца. А я, как и всегда, на этом не прощаюсь, ведь мы услышимся в следующей интересной истории.